Мы причаливаем к Антигуа. И вот такой вид.
Называется длинный пляж это. Get current from this, electricity from these. Oh yeah, I see. Electricity from these. The agriculture farming. We have cow over here now. And get a picture of the boat, you have to pull aside. Yeah, I would like to. The dockyard is the other side. Pull up here. Okay, come on. Palmas Harbor Marina. All of the world. From some time of the year, party. Left line. Se le queda soccorso. Anche perché c'è lì. Io voglio anche step out and just go and get a picture. We have so many cars inside here. Certain time of the year is busy than certain time. We have more like this coming to close to Christmas. Oh yeah. Not one time for the park all here, but then fix it up. And you can't park as you like inside here now. So the other side is the dockyard. We're going to look at the dockyard now.
Arabia Sea. We'll get a bit of picture here. No, they're not here. Come, madam. И вот там вот вдали, на фотографии, может, не видно, но остров Монсеррат. Мы видим его очертания. Красивые очень цветы розовые на кактусах. You get a lot of fish on this side. Red snapper is a favorite fish. Want to stop? Let me know if you want to stop.
Мгм. На горизонте это остров Сан-Томас. Вот наша каюта, постель, кресло у окна, у иллюминатора, столик, столик побольше, телевизор с картой. Сейчас карты не видно, они что-то другое показывают. Палубу. А вот карта, где мы идем. Наш маршрут. Подходим к Сан-Хуану. Пуэрто-Рико, да. Вот здесь вот сейф. Столики с полочками. Холодильник. Вот. Шкаф. Это ванна. Ну, душ. Умывальник, туалет. И вот выход в коридор. Вот это наши, значит, полки с одеждой. И вот выход в коридор. 64-я каюта у нас. И вот уже люди готовят чемоданы для выезда. В 7 часов утра, 7 декабря 2024 года мы вернулись в Сан-Хуан, Пуэрто-Рико. Ждем, когда нас таможенники дадут добро на выход. И вот вид на старый Сан-Хуан.
Вон крепость Сан-Кристобал. Там вдалеке Ла-Перла. И крепость Эль-Мора нам отсюда не видно, потому что она ниже располагается. Вон то видны горы. По ним поверху идет Рута Панорамика. И вот если по этому хребту ехать через горы, то в самом конце приедешь в Маягвес. Вон где-то там, вдали, с другой стороны гряды горной Маягвес.